Хороший. Учит. Любимый. Никогда нас не ругает. Хорошим. Нежным. Если он не работал бы в садике, ему бы очень сильно подходил бы вокал. Ну, у него талант, он поет хорошо и там и рисует хорошо. Идите, кушайте и поскорее собирайтесь в детский сад. Ведите себя хорошо. Что-то не баловались, и у них не было ни одного замечания особо. Особо я их оставил без мультиков. Самое хорошее воспитателя это что ее уважали и не кричали. Качество. Счастья, здоровья, чтобы его все радовали. Я пожелала, чтобы у нее было хорошее настроение в этот день, и у нее много было подарков. Я вас люблю.